Сейчас я вам покажу, как надо тушить костер без воды. И если у вас руки грязные, вы не можете поссать на него. Сначала делаем вот так. Потом берем палку и начинаем хуярить его, блядь. Больше души. Знаешь, мем с обезьяной с палкой. А чё с палкой? Блядь, заморался. С палкой чё, блядь? Не, нормально все. Опа, на красные эти. Это угол. Что, я потушил? Нет, еще хуя. Да потушил. Да нет, дым вижу. Вот он. Сука, где он? Да, блядь. У тебя палка сломалась. Да, она так и была сейчас. Возьми побольше вон.